Добрый вечер. Телекомпания НТВ Плюс приглашает вас в Италию. Серия А, как и все прочие европейские чемпионаты, постепенно набирает обороты. И после того, как был небольшой перерыв, относительно небольшой, связанный с выступлением сборных, вновь регулярный чемпионат. И мы с вами в Милане, стадион Сан-Сиро, и второй матч Интера в сезоне. Второй тур в серии А начинается. И вот один из матчей мы предлагаем вашему вниманию. Интер против Удинезе. Кристиан Бриги будет обслуживать этот матч в качестве главного арбитра. Матч в первую очередь интересует нас, потому что играет пятикратный чемпион Италии подряд. Интер, обладатель Кубка чемпионов, обладатель всех возможных трофеев, которые только существуют в природе. Но пока что Интер не выиграл разве что клубный чемпионат мира. Если выиграет и его, то можно будет сказать, что Интер собрал абсолютно все мыслимые трофеи. Второй матч в чемпионате под руководством Рафаэля Бенитеса. Четвертый официальный матч под его руководством проведет Интер. И любопытно, что в предыдущих трех поединках Бенитес выиграл только один. Он выиграл матч за Суперкубок Италии у Ромы, проиграл Суперкубок Европы мадридскому Атлетику и сыграл в ничью в стартовом туре очередного сезона в серии А на выезде, в ничью сыграв с Болоньей. И вот теперь первый домашний матч, по сути дела, открытие сезона для Рафаэля Бенитеса, что добавляет этому матчу, наверное, какой-то дополнительной интриги. Хотя по афише, конечно, матч такой не особо яркий, поскольку команда Удинезе к грандам итальянского футбола, прямо скажем, не относится и в последнее время вообще выступала неудачно, находясь внизу таблицы. А вот этого человека, я думаю, вы прекрасно знаете. Франческо Гуидолин вернулся спустя 10 с лишним лет в Удинезе. Он в течение одного сезона эту команду в свое время тренировал. Удинезе плохо начал сезон под руководством нового тренера. Команда из Удине в стартовом туре сыграла неудачно и проиграла на своем поле Дженуа 0-1. Так что любопытно вот еще обстоятельство. Любой гол, который будет забит сегодня той или иной командой, будет первым в этом сезоне. И для Интера, и для Удинезе. Парадоксально, но лучшая команда Европы, лучшая команда континента прошлого сезона и середнячок серии А пока что в чемпионате Италии не забивали. Правда, сыграли они всего лишь по одному матчу. Ну что ж, с почином практически все то же самое, кроме того, что итальянцы изменили графику и сделали ее, по-моему, менее удобной и читаемой. Особенно странным выглядит попытка компьютеризировать игровую схему. Если Милито в роли центрального нападающего мы с вами опознали, то, по-моему, линию защиты можно было только с помощью увеличительного стекла, такого довольно-таки мощного, разглядеть. Но ничего, ваш комментатор Георгий Черданцев в этом сезоне с вами на матчах серии А. И я помогу вам разобраться с футболистами, со схемами, с тактикой. Ну, в первую очередь для тех, кто является зрителем относительно молодого и нового канала Спорт Плюс и раньше, мало ли, вдруг серию А по каким-то причинам не смотрел. Хотя, полагаю, таких зрителей не очень много. Ну что ж, давайте постепенно переходить уже к стартовым составам. Больших изменений по сравнению с тем, что предполагалось в составе Интера, наверное, эта команда, естественно, интересует нас больше других, не произошло. Вот Кристиан Киву движется с мячом в сторону штрафной площади Удинезе. Команда гостей, естественно, заняла позицию команды, которая будет играть ярко выраженного второго номера. Ну а задача Интера побыстрее забить гол, чтобы заставить Удинезе чуть-чуть раскрыться и хоть какое-то пространство атакующим игрокам предоставить. Пока неплохо комбинирует команда Рафаэля Бенитеса. Комментируя матч за Суперкубок Европы против мадридского Атлетика, я вам рассказал об основном посыле, с которым Бенитес пришел в команду. Он хочет отодвинуть еще дальше линию обороны от своей штрафной площади, хотя Интер и так играет достаточно высоко. Но вот задача Бенитеса, как он ее сформулировал, тактически играть выше всей команды и в первую очередь линии обороны. То есть делать упор на более
атакующий футбол. Посмотрим, как это получится, пока Интер начинает матч очень агрессивно. Еще обстоятельство, на которое мы, естественно, обратили внимание, смотря вместе матч против Атлетико, это практически один в один состав, в котором играл Жозе Мауриньо. Обычно новые тренеры приводят с собой хоть кого-то из игроков, с кем они привыкли работать, но в Интере ситуация несколько иная, чем в других клубах, в предыдущих клубах, в которых работал Бенитес. Сюда Рафа призван только и исключительно в качестве главного тренера. Он не имеет никакого отношения к трансферной политике, этим занимаются другие люди. Но об этом я вам расскажу чуть позже. И вообще о трансферных перспективах миланцев, этих миланцев в нынешнем сезоне. Потому что с другими миланцами происходит много всего интересного. Ибрагимович, Робиньо были представлены публике на днях. И, естественно, в Италии заговорили о том, что вот, посмотрите, как укрепилась эта миланская команда. Теперь, значит, ее нужно считать главным фаворитом и так далее и тому подобное. Ну, в общем, имеют право на жизнь, наверное, и подобные разговоры. Итак, в этом туре еще играют Брешия, Палермо, Кальяри, Рома, Катания, Парма, Чезена, Милан, Дженоа, Кьеву, Ювентус, Сандория, Лацио, Болонья, Лечче, Фиорентина, Наполи, Бари. Мы будем много матчей из каждого тура показывать, ну, на каналах НТВ+, естественно. Однако самые яркие, интересные по афише матчи будут попадать и на бесплатный канал Спорт Плюс для тех, кто смотрит его в кабельных сетях. Интер, Удинезе открывают матч, открывают тур. Так что пока никаких других результатов второго тура у нас нет. Итак, Жулио Сезар защищает ворота миланского Интера. В обороне сегодня следующее сочетание игроков. Обусловлено это тем, что Майкон получил травму. Вот в том эпизоде, когда мадридский Атлетико, я еще удивился, как же так фланг голый оказался у Интера. А потом на повторе мы обратили с вами внимание на то, что Майкон лежал у центральной линии поля. Он получил травму и вот с тех пор еще не восстановился до конца, поэтому не попал Майкон даже в заявку. Ну, есть универсал Хавьер Дзанетти, тот самый сенатор Интера, проводник тренерских идей на футбольном поле, фактически член тренерского штаба, можно даже так говорить. Так вот, Хавьер сегодня играет на месте правого защитника, но на этой позиции он играл не то что не один матч, а несколько сезонов. Выступал именно на позиции правого защитника. Так что для него это комфортное вполне место, как и позиция левого защитника для Кристиана Киву. 26 номер у румына, 4 у аргентинца. Славная парочка центральных защитников, два мощнейших футболиста. 6 номер бразилец Лусио и 25 номер аргентинец Вальтер Самуэль. Я еще раз поясню нашим постоянным и многолетним зрителям и подписчикам НТВ+, кто с незапамятных времен смотрит серию А. Давайте все-таки делать поправку на наших новых зрителей. И зрителей, в первую очередь, я имею в виду канал Спорт Плюс, на котором идет эта трансляция. Я, может быть, чуть подробнее буду какие-то прописные истины озвучивать в начале сезона, для того, чтобы мы все вместе с нашими новыми зрителями вкатились в сезон. Потому что, конечно, вы все прекрасно про Хавьера Дзанетти, про Лусио и про Сумели знаете, из каких они стран, не хуже меня. Дальше давайте посмотрим угловой в исполнении миланцев и продолжим с составом, где практически нет никаких сюрпризов. Состав угадывался на 99 где-то примерно процентов до начала игры. Можно открывать счет, и в дальний угол отправляет мяч Лусио, любимец Алексея Андронова. Один из лучших защитников мира. Как бы не хотел Алексей, чтобы этого не было, но это так. Лусио пятками в свои ворота в Италии не знает, наоборот, он играет очень здорово и забивает даже в чужие ворота. Я думаю, что это весьма символично. Капитан сборной Бразилии, человек, который второй сезон играет в Интере, но, безусловно, сенатор по опыту своему колоссальному международному. Безусловно, он претендует на роль одного из лидеров. И с истинно бразильской техникой, несмотря на то, что он защитник, Лусио
правой ногой мяч подработал и левый пробил в дальний угол. А символично то, что такой футболист забивает гол, и символично то, что центральный защитник забивает первый гол Интера в этом сезоне в чемпионате Италии. Это говорит о том, что действительно команда Рафаэля Бенитеса нацелена на атаку, и первый гол забивает центральный защитник. Давайте рассматривать эту ситуацию и трактовать именно таким образом. 7-я минута, первый гол Рафаэля Бенитеса и его команды в новом сезоне, ну, с поправкой на то, что Роме Интер уже забивал. Итак, 1-0, и мы дальше двигаемся по составу. На позиции центрального полузащитника в паре играют Эстебан Камбьясу, 19 номер, и Марига, который, я думаю, в этом сезоне будет чаще и чаще играть в основе. Он, Жозе Муриньо, что называется, подпускался к основному составу, играл нечасто, но так периодически на замену этого молодого игрока из Кении Жозе Муриньо на поле выпускал, но вот при новом тренере Марига, судя по всему, будет рассматриваться как игрок основного состава, тем более, что Станкович получил травму и в этом матче точно не мог принять участие, остался он в лазарете. Таким образом, 17-й номер Марига, один из центральных полузащитников миланского Интера. Очень оживленно публика болеет в первом матче нового сезона на своем стадионе и подбадривает команду, которая уже забила быстрый гол. Еще один стандарт, пока Удинезе прижат к своим воротам. Ну и гол вдохновил Интер, который продолжает атаковать. Пас Снайдера в штрафную площадь. На церемонии, которая сопровождала жеребьевку Лиги чемпионов, во всех номинациях лучших игроков по позициям присутствовали футболисты миланского Интера. Вратарь Жулио Сезар, защитник Лусио, полузащитник Снайдер, нападающий Милито. В результате Милито, как вы помните, получил приз лучшему игроку Лиги чемпионов прошлого сезона. Ну и с нападением тоже все понятно, за исключением одного новичка. Всех остальных вы прекрасно знаете. Это 9-й номер, Милито 22-й. И любопытный очень футболист. А вот сейчас Удинезе имеет момент и вполне мог клуб гостей даже здесь претендовать на гол. Пропустили миланцы атаку. Вполне живая игра на первых минутах этого матча. И Удинезе при первой возможности переходит к атакующим действиям. Так вот, новичок команды, на которого предлагаю обратить внимание. Вот он сейчас с мячом. Те, кто не обращал раньше на него внимания. Это француз Биа Биани. Вот он. Сейчас очень технично отыгрывает мяч назад. Но опять же, те, кто регулярно смотрит серию А, помнят этого футболиста по Парме, где он выделялся в прошлом сезоне. Под руководством как раз нынешнего наставника Удинезе Гвидалина прогрессировал Биа Биани. И вот он получил приглашение. 22 года ему всего. Получил приглашение в Интер. Это конкурент Пандева за место в стартовом составе при схеме с тремя нападающими. А похоже, от этой схемы, которую использовал Жозе Муриньо, Рафаэль Бенитес отказываться не собирается. Вот Биа Биани в стартовом составе в сегодняшнем матче. Очень любопытный игрок. Быстрый, техничный, с хорошей скоростью, невысокого роста. Вот такой худощавый. Чем-то, не правда ли, напоминает Балотелли. Поэтому я думаю, что, может быть, многие из вас так и подумали поначалу, что это Балотелли просто несколько изменил номер на футболке и бутсы стал другого цвета. Надевать нет, это другой человек. Балотелли отправился из, кстати, положения игры было у Ди Натали, как выясняется, на повторе. Так что вот Биа Биани, я думаю, что этот футболист Жонатан Людовик Биа Биани вполне может закрепиться в основном составе. Это игрок молодежной сборной Франции. Не далее, как во вторник играл он против молодежной сборной Мальты, а до этого играл на Украине в 3 сентября против, соответственно, украинской молодежки.
Вот такой новичок, я вам его представил. Следите за ним, хороший футболист. А теперь давайте к гостям. Здесь выделяется в первую очередь лучший бомбардир прошлого сезона Антонио Ди Натали, который команду менять не стал. Вообще Удинезе сохранил практически весь свой состав. В принципе, состав у Удинезе очень интересный. Команда, на мой взгляд, вот с этим подбором игроков обязана решать гораздо более серьезные задачи, нежели чем она решала под руководством Марино, предыдущего тренера, находясь где-то в середине, даже ближе к низу турнирной таблицы. Но руководство клуба и хозяин клуба Джампало Поццо, очень любопытный персонаж. На нем чуть позже, наверное, расскажу, если будет тому повод. Так вот, поменяли тренера именно в силу того, что, конечно, этими игроками надо решать более серьезные задачи. Ханданович, вратарь любимой нами сборной Словении, защищает ворота, 22 номер. Бенати, 17 номер. Второй Запата, 11-й Домицы, 66-й Пинце, 82-й Инвер, 20-й Асамо, 26-й Паскуале, 7-й Санчес, 10-й Ди Натали, 83-й номер Флоро Флорес. Очень приличное нападение у Удинезе. Флоро Флорес и Ди Натали очень результативно играли в прошлом сезоне, но особенно, конечно, отличался голами Антонио Ди Натали. Мяч летит в сторону штрафной площади Интера. Лусио, вдохновленный своими действиями в чужой штрафной площади, демонстрирует технику практически на линии своей штрафной площади. И довольно активно Биабиани используют миланцы. Частенько играет через правый фланг, и пока совсем редко получает мяч Самуэль Этуо. Это Флоро Флорес. И зацепился за мяч Удинезе, игрок швейцарской сборной Инлер. Передача на правый фланг. Дальше Пинце в штрафной площади. Ну что ж, и Удинезе, смотрите, как активно перебрался на чужую половину поля и довольно большой группой игроков здесь атаковал. Нарушено правило. Опасная игра со стороны Пинцы. И мяч уже у Интера. Это Эстебан Камбьясо. Передача на своего одноклубника и товарища, который не был Марадоной приглашен в сборную. Упал Бриги. И, конечно, стадион в восторге. Эко невидим. Упал судья. Очень, конечно, это весело и смешно. Подобрался Интер к чужой штрафной площади. Марига. Эффектно сейчас Милито оставлял мяч Снайдеру, который врывался в штрафную площадь. Большое, конечно, игровое преимущество Интера. Ну, наверное, иного и быть не может в такого рода матчах. Весь вопрос в том, насколько это игровое преимущество будет воплощаться в голы. Пока Интеру, конечно, с быстрым голом повезло. И с ошибкой обороны Удинезе. Ханданович-то вроде бы на выходе сыграл надежно, но вот про Лусио забыли. Необходимо рассказать об одной важной истории, которая сейчас имеет место в Италии. Профсоюз футболистов объявил о готовящейся забастовке
Так что руководству итальянского футбола предстоит до 5-го тура, а именно на 5-й тур намечена эта забастовка, когда Интеру играть с Ромой. Забастовка вызвана теми готовящимися изменениями в регламент, которые хотят сделать в Италии. В первую очередь это касается статуса игроков, которые находятся на последнем сроке действия своего контракта. По существующим правилам футболист, вернее, хотят сейчас ввести такую норму, что несмотря даже на то, что последний год контракта, футболист не имеет права покидать клуб по своему желанию. Он обязан выплатить контракт за 50% его стоимости. Сделано это для того, чтобы обезопасить клубы от нежелания и упорства футболистов отправляться в тот клуб, в который его нынешний работодатель хочет отправить. Ну, в общем, такая ситуация, скорее находящаяся в правовом поле, нежели чем на футбольном. Поэтому просто вот вам докладываю. Сейчас вот эта ситуация очень активно в Италии обсуждается. У нас 19-я минута идет первого тайма. 1-0. Интер выигрывает свой первый домашний матч сезона в серии А. Второй тур. И на данный момент Интер лидер чемпионата, если такую вот онлайн-таблицу себе представить. Самое главное, к радости своих болельщиков, Интер сейчас Милан опережает, конечно, который начал очень мощно, грохнув единственный клуб, который выиграл с крупным счетом свой стартовый матч 4-0, размазав здесь же на Сан-Сиро своего соперника. Но это всего лишь стартовые туры. Посмотрим, что будет дальше. Санчес уже не первый удар наносит по воротам в сегодняшнем матче. Но этот удар был неточный. Мяч в руках у Жюлио Сезара. И вновь правым флангом атакует Интер. Очень активен Биабиани. Много получает мячей. Ну и тренируются тифози Интера. Очень много молодежи болеет за Интер. Вот в последний раз, когда я был на матче Интера в Милане с Барселоной, когда играли в прошлой Лиге Чемпионов, как раз так получилось. Ну, то есть не так получилось, а левая от нас с вами трибуна, фанатская трибуна Интера, она располагается ближе к дороге, собственно, по которой лежит путь к Сан-Сиро, если добираться из центра города, все равно на машине или на метро, или тем более пешком. И вот я посмотрел на болельщиков, выходящих с трибун, смешавшись, так сказать, с этой толпой. Очень много молодежи, причем очень много девушек. Так, процентов, наверное, 20-30 навскидку. Девчонок совсем юных, лет там по 15, 16, 17, может быть. И вообще, в целом, очень молодая публика болеет за Интер. Ну, наверное, это синдром и успехов, и побед все-таки, когда выбираешь себе команду для боления в юношестве, ну, если нет каких-то семейных традиций, или, наоборот, знаете, как бывает в пику родителю, отцу в первую очередь, болеть за главного соперника и таким образом соперничать с отцом. Такие ситуации, согласитесь, бывают во многих семьях. Ну, за кого еще болеть? За того, кто выигрывает. И поскольку Интер в последние годы, безусловно, доминирует в чемпионате Италии, наверное, вот молодежь как-то к этому клубу подтянулась. Но это как-то навеяло происходящее на трибунах. Там гораздо оживленнее и активнее, чем на футбольном поле. Жизнь происходит в данные минуты. Разминаются болельщики, тоже вкатываются в сезон. Снайдер с мячом. Самуэль Этуо двигается к штрафной площади, играет с Биабиани. Биабиани двуногий, в принципе, левый, конечно, у него чуть-чуть похоже, что он сейчас и продемонстрировал, но так француз может сыграть с обеих ног. Может быть, вам придет в голову сравнивать его с Анри.
Ну, что-то такое, наверное, где-то можно и увидеть. Что-то такое отдаленно общее с знаменитым французским нападающим. Знаменитым, к сожалению, теперь не только футбольными достижениями. Снайдер попытался развернуть атаку своей команды вправо. Не получилось. И, конечно, существенное преимущество по владению мячом. На стороне хозяев поля. Они по-прежнему ведут в счете. 23-я минута. Удинезе пытается контратаковать. Ну и, еще раз повторяю, группа атаки мощная. Удинезе довольно скромно провел селекцию летнюю, не тратя особо деньги, которых у клуба не то чтобы немного, но сейчас вообще мало кто тратит большие деньги на приобретение футболистов. Самое главное, что Интер свой состав сохранил. Это, пожалуй, более актуально в настоящий момент. И Антонио Ди Натали, и вот Паскуаль, и Флора Флорес, и очень талантливый чилиец Санчес. Все они в команде остались. Это Антонио Ди Натали. Пытался заработать штрафной, не получилось. Инлер, на мой взгляд, очень талантливый центральный полузащитник. Швейцарец турецкого происхождения. Все вот эти игроки, составляющие Ханданович, вратарь. Приличная очень команда Удинезе. И неудивительно, что, видите, она не стесняется. Пытается на чужом поле против лучшей команды Европы атаковать. И довольно остро действует Удинезе в атаке. Посмотрим, чем закончится эта подача. Жюлио Сезар разминается. Легко забирает этот мяч. Киву. Хорошая передача в штрафную, но там здорово поставил свой мощный корпус защитник Удинезе и не позволил подобраться к мячу Диего Милито. Этот Запата здорово сыграл. И контратака гостей. Смотрите, как активно они играют на чужой половине поля. Ну, не удалось само обыграть Лусио. Ну, Лусио вообще мало кто может обыграть 1 в 1. Бябиани. Занетти. Очень высоко, но адресно оказывается. Там Самуэль Это за кадром притаился. Именно ему была адресована передача. Не торопясь отправляется к круговому флагу, скорее всего, Весли Снайдер, который почти все стандарты выполняет у Интера. И крупным планом Паскуале, бывший, кстати, защитник Интера, хорошо знакомый с этим стадионом и с этим полем. Ханданович сейчас уверенно сыграл кулаком.
понравился Лусю играть около чужой штрафной площади. И он помчался, центральный защитник, домой к себе на место. Вновь быстро Интер отбирает мяч. Ну, до таких моментов хороших дело ворот Хандановича не доходит, несмотря на визуально большое преимущество Интера. Это здорово входит в штрафную площадь. Подача. Да, Биабиани мяч не дошел. Не самая удобная фамилия у француза для комментатора. Все время есть опасность споткнуться на втором слоге. Но это не самое худшее. Если помните, за Милан в свое время выступал аргентинский футболист Гульельмин Пьетро, получилось. Которого даже итальянцы, более склонны произносить такие абракадабры, называли просто Гули. Потому что, конечно, выиграть это было невозможно, сломаешь язык. Ну, к Биабиани придется нам привыкать, потому что футболист хороший. Я думаю, у него есть шанс закрепиться в основном составе. Ну, или как минимум на равных с Пандевым выходить на поле. Он довольно давно играет в Италии. Далеко не первый сезон, несмотря на свои 22 года. Интер подписал его в 16-летнем возрасте, а потом отдавал в различные арены. Падение около штрафной площади. Свисток арбитра Бриги молчит, но не исключено, что он его уронил. И где-то свисток потерялся в траве, когда арбитр падал в начале тайма. Может быть, судья ждет перерыв и предполагает обойтись без свистков. Но это так, в качестве гипотезы. А пока с мячом Антонио Ди Натали, капитан Удинезе. Поперечная передача. Санчес. И угловой подаст команда гостей. Разыграли угловой. И опасно 1-1. Вот эта команда Удинезе. И это чемпионат Италии. Здесь не боятся авторитетов. И команды типа Удинезе всегда готовы побиться за очки, даже играя на выезде против таких команд, как Интер или Милан. Еще становится 1-1. Давайте смотреть, как был разыгран этот стандарт. Флора Флорес продавил оборону Интера. Никто Флора Флореса не держал. Это очень странно, потому что даже мы с вами прекрасно знаем, как Флора Флорес здорово играет головой. И я уже об этом нападающем говорил. Удивительно, что Липпи не обратил на него никакого внимания, предпочтя своего любимого Яквинту, который сыграл, ну, явно хуже в прошлом сезоне, чем Флору Флорес. Но результат трудов Липпи и его выбор игроков, к чему привел, мы все прекрасно знаем. А Флора Флорес забивает первый гол Удинезе в этом сезоне. 1-1, здорово. Мы получаем с вами отличные 2/3 матча. Первые полчаса тайма позади. И 2 гола мы уже увидели. Счет 1-1. А моментов так по-настоящему-то у ворот Хандановича Интер, о нереализации которых можно было бы к этой минуте говорить, не создал. Более того, если вспомнить приближение Удинезе к чужим воротам, то этих опасных приближений было как минимум не меньше, а то и больше, чем у Интера. Неплохая стенка. Прострел в штрафную площадь. Смотрим, чем заканчивается эта атака. Удар хороший был в дальний угол. Коснулся ли мяча Ханданович после удара Милито. Судя по движению Милито в сторону штрафной площади, видимо, выручил вратарь. Ну-ка.
Да, коснулся. Мяч в угол летел. Выручил вратарь. Там несутся игроки Удинезе к арбитру, сигнализируя о том, что было нарушение правил. И рукой сыграл, видимо, Милиту. Но свисток молчит. Судьи. Угловой Самуэль едва не выводит Интер вперед. Что ж, вполне живая игра. И довольно сложная предстоит дальше борьба Интеру за 3 очка в этом матче, за свою первую победу в чемпионате. Это Майкон. И ни разу нам пока что еще не показали Рафаэля Бенитеса. Ну, камера трансляционная находится на стороне, где располагаются скамейки тренерские, а совать телекамеру в лицо тренеру, чтобы взять крупный план, в Италии не принято. Ну, что, в общем-то, разумно. Зачем отвлекать тренера от работы? Девять мячей в прошлом сезоне забил Флоро Флорес. И вот первый мяч в новом сезоне. Мне кажется, Антонио Ди Натали эту крученую подачу выполнял с фланга. Он умеет такие навесики выполнять, подрезать мяч. В этом он большой мастер. А это Пинца очень грубо сыграл против Снайдера. Удар сзади по ногам. И желтая карточка, свисток все-таки нашелся у судьи. Штрафной пробьет команда хозяев. 10 минут до перерыва. 1-1. И Снайдеру мяча. Один, наверное, будет из главных претендентов вместе с Хави. Вместе, наверное, с Иньестой. Вместе с Вильей. И, наверное, вместе со своим товарищем по сборной Арином Робином. Название лучшего игрока мира. И на приз золотой мяч. Но при всем уважении к Снайдеру и Робину, я все-таки надеюсь, Хави наконец получит мяч, который он уже года 3, как, на мой взгляд, должен был получить назад. Все никак ему не дают этот самый золотой мяч. Но Снайдер действительно провел классный сезон. И тем, кто будет участвовать в голосовании, придется, конечно, сделать непростой выбор. Кенеец Марига с мячом. Он через шведскую футбольную систему прошел, потому что первой европейской страной, в которую он попал, из Кении, была как раз Швеция. И вот только после выступления за Хельсинборг на него обратили внимание скауты Пармы, кстати говоря, и пригласили его в Италию. Вообще селекция в Италии, конечно, превосходно работает. Не у топ-клубов, а именно вот у таких средних клубов. И здесь нашим учиться и учиться и учиться. Потому что, я полагаю, тот же Марига стоил рубля 3, наверное. Ну или там 3 кроны шведских, не больше. А сейчас, видите, играет в Интере. А так, я думаю, вполне можно было его заманить совершенно запросто в какой-нибудь российский клуб. И Удинезе славится как раз вот этой своей работой по игрокам и по селекции. Причем замечательно, что селекцией руководит и чуть ли не занимается в качестве такого хобби, даже и отчасти и бизнесом, наверное, хозяин клуба Джанпаоло Поццо. Удивительная совершенно фигура. Человек, который пользуется колоссальным уважением во Фриули, Венеции Джулии, так называется, провинция, где находится город Удине, собственно, где базируется команда. Удивительно милый, приятный, такой симпатичный студенческий город.
А Поццо замечателен тем, что как только он возглавил Удинезе, купил команду, он был чуть ли не на следующий сезон на 5 лет отстранен от любой руководящей в спорте и футболе должности. Его обвинили и признали виновным за участие в договорных матчах. Очень актуальна, не правда ли, для России тема. Вудина горожане считают удар Ди Натали в руки Сезару. Вудина его считают невиновным. Репутация для жителей Удины, для фриулийцев, наверное, так правильнее сказать, репутация кристально чистая, очень много благотворительностью Поццо занимается. Но поскольку вот тогда отстранили от любой руководящей должности, он остался владельцем клуба, потому что, видимо, тут есть тонкости в футбольном законодательстве. Владелец клуба не считается руководителем, то есть он как бы владеет клубом, но никаких ответственных постов не занимает. И Поццо понял, что это отличная вообще тема. У него есть в клубе президент наемный, есть там администраторы, всяческие менеджеры и так далее, главные тренеры и люди, которые занимаются командой. Поццо при этом хозяин всего, естественно, он принимает ключевые решения, но он никакие подписи нигде не ставит. То есть вроде как наблюдает за всем этим немножко свысока. И уж точно не может подвергнуться теперь никакой дисквалификации в случае чего. Так что Поццо замечательно устроился. И надо заметить, что, если не ошибаюсь, с 96-го, кажется, года Удинезе ни разу не вылетал из серии А. Стабильно выступает в высшем дивизионе. Более того, занимала 3-е место и 4-е место под руководством Альберто Дзаккерони, нынче назначенного в сборную Японии. И Поццо, собственно, и организовал вот эту замечательную трансферную деятельность Удинезе и вот эту замечательную селекцию, которую он сам с удовольствием в свободное время занимается. Вообще Поццо, у него лесной бизнес. И, кстати, в России, с Россией, с Канадой его бизнес очень сильно связан. Но вот в свободное время он находит возможность заниматься игроками. И во многом Удинезе именно своему хозяину обязан тем, что в команде регулярно появляются очень талантливые молодые футболисты. Ну вот самый яркий пример из нынешних, пожалуйста, вот игрок, который сейчас в центре поля получал мяч, это швейцарец Инлер. Он 19 лет всего, уже стабильный игрок основного состава, сейчас 20 лет, стабильный игрок основного состава своей сборной, участник чемпионата Европы. И такие футболисты каждый год появляются, причем со всех континентов в составе Удинезе. Вот смотрите, Санчес уже 3-й год в Удинезе, а ему всего 21. Хороший пример в этом плане Удинезе. Асамоа, тот же самый Квадво. Центральный полузащитник. Еще один игрок из Ганы есть, Баду. Албанец. В стартовом составе играет 17-й номер, 23-летний защитник. Марокканец, прошу прощения. Так что вот такой вполне любопытный клуб Удинезе. 1-1 в матче. На гол Лусио ответил Флоро Флорес. И Интер выполняет штрафной. Ничего интересного в ворот Хандановича не происходит. Удинезе грамотно обороняется. И почти никакого пространства атаки Интера, которая так эффективно играла в схеме Мауриньо, сейчас как-то вот растворился и Биавиани. Почти не видно Милито, хотя один опасный удар он поворотом нанес. Этоо старается на левом фланге. Пару раз там мяч протащил, прострелил, но пока без завершения. И осмелели гости, идут они в атаку. Флоро Флорес. Удар поворотом выше. Отношение к Бенитесу в Италии неоднозначное. С одной стороны, его любят и относятся к нему с уважением, потому что он говорит по-итальянски довольно бегло. Я вот перед трансляцией сегодня посмотрел его, послушал пресс-конференцию. Ну, на самом деле, конечно, можно сказать, что он говорит по-итальянски. Но вот я 5 минут его слушал, слова все понял, но смысла этих слов не понял. Не потому что я языком не владею, а просто вот воды налил Бенитес.
итальянскими словами и фразами, но содержание во всей длинной речи особо я не заметил. Это в отличие от пресс-конференции Жозе Моуриньо. Посмотрим. Пока начало неважное. Выигран Суперкубок Италии, но проигран Суперкубок Европы. А Интер мечтал его заполучить. Моратти мечтал его заполучить, потому что за Суперкубок Интер играл впервые в своей истории. Потому что когда он выигрывал Кубки Чемпионов в 60-х, Суперкубок еще не был учрежден. И, конечно, пополнить коллекцию трофеев таким призом Моратти очень хотелось. Бенитес не помог ему в этом. Ну и теперь вот начало чемпионата, а учитывая последние трансферы Милана, конечно, не факт, что Ибрагимович прям вот так сразу заиграет, и Робиньо, и все они будут составлять команду, учитывая, что у Аллегри нет опыта борьбы за Скудетто, и впервые он будет в жизни работать на таком высоком уровне. Там тоже очень много «но». Это время владения мячом, которое, конечно, у Интера на порядок больше, чем у Удинезе. Так вот, я бы не стал пока ничего менять в изначальном раскладе сил, в котором Интер выглядит безусловным фаворитом нынешнего сезона. Но вот эта вот селекция на флажке Интера и подписание Ибрагимовича с Робиньо делают этот расклад сил просто более интересным. Ну и если Интер начнет терять очки с самого начала чемпионата, а Милан, например, сейчас вот 6 возьмет, а Интер 2 ничьи сыграет, ну, к примеру, если не удастся сегодня победить Удинезе, то, конечно, интрига сформируется еще более интересно. По мнению судьи, чилиец Санчес нарушал сейчас правила, и штрафной он дал в пользу хозяев поля. Ничего в атаке у Интера. А команда Гвидолина обороняется очень грамотно. И самое главное, очень эффективно выходит из обороны в атаку и не стесняется этого делать. Причем довольно-таки большой группой игроков. Марига. Этуо. Марига, мне кажется, не очень эффективен. Есть некоторые странные игроки в Интере. Вот Марига, в частности, Сали Мунтари. Мне всегда казался очень странным этот трансфер. И из чего исходили селекционеры Интера, приглашая его в свою команду. Санчес удар, а если бы в угол попал? Ну что ж, ударом Удинезе заканчивается первый тайм. При большом территориальном преимуществе Интера и преимуществе по владению мячом счет равный. И Интеру для того, чтобы одержать первую победу в сезоне, предстоит приложить сверхусилия. Вот в таком темпе, в котором играл Интер в первом тайме, такую команду, как Удинезе, одолеть нельзя. И это серия А. Здесь вот так в полоборота, полушагом победы над командами типа Удинезе не добиваются. Надо на полную катушку играть. Посмотрим, изменит ли что-то Бенитес в перерыве, как будет выглядеть обладатель Кубка Чемпионов в своем первом домашнем матче нового сезона после перерыва. Продолжается пока перерыв в матче второго тура итальянской серии А. Интер-Удинезе. Вот только игроки потихонечку начинают появляться из-под трибунного помещения. 1-1 после первого тайма. Интер забил быстрый гол. Отличился Лусио. И показалось, что это, ну как часто бывает, с быстрыми голами заставит команду Удинезе играть в более открытый футбол, оставлять открытыми какие-то зоны в атаке. Но этого не произошло. Команда Гвидолина продолжала действовать убедительно в обороне. Контратаковала при первой же возможности. Обладая хорошими мастерами, которые есть в составе Удинезе, в атакующей линии, на гол такая команда может претендовать всегда. И вот после великолепной подачи
Все-таки, мне кажется, Ди Натали по технике исполнения. Точно. Вот мы видим 10-й номер. Ну, такие крученые мячи, подсаживаясь под мяч, это коронный номер. Ди Натали мало кто умеет. Вроде такой простой футбольный прием, но поди исполни. Я к вам обращаюсь, если завтра будет возможность. Это загоревший Лаудруп, да? Попробуйте понавешивать его так откуда-нибудь от углового флага, чтобы мяч по такой высокой дуге полетел в нужное место. Так что Антонио Ди Натали на правах лидера и капитана команды выполняет голевую передачу, сравнивает счет Флору Флорес. 1-1. Интеру предстоит побороться за первые очки, за первую победу Рафаэля Бенитеса в чемпионате. Первый гол был. Ну, в домашний матч, конечно, надо начинать с победы. Это во многом событие знаковое, по крайней мере, наверняка так будут воспринимать результат матча и болельщики Интера, и недруги. Напомню вам составы, в которых играют команды. Тем более, что почти все готово к началу второго тайма. В воротах Интера играет Жулио Сезар. В обороне Хавьер Дзанетти справа 4-й номер. В центральной зоне Лусио 6-й, 25-й Самуэль. Слева Киву 26-й номер. Два центральных полузащитника Марига 17-й, Камбьясу 19-й. Под нападающими Знайдер 10-й номер. И впереди Биани справа 88-й номер. Слева Этоо 9-й. И в центре 22-й Милито. Рафаэль Бенитес, главный тренер Интера. Удинезе наставник Гвидалин выпустил следующий состав. Ханданович в воротах. Бенатья 17 номер, 2-й Дзапата, 11-й Думица, 66-й Пинца, 88-й Инлер, 20-й Асамоа, 26-й Паскуале, 7-й Санчес, 10-й Ди Натали, 83-й Флоро Флорес. Это состав Удинезе. Арбитр Бриги. И кого-то не хватало на футбольном поле. Вот только выскочили Самуэль и Жулио Сезар. Что-то они там заканчивали в раздевалке какие-то свои дела. Итак, все готово к началу второго тайма. И время пошло. Сразу же Удинезе переходит к атакующим действиям. Команде понравилось забивать на Сан-Сиро. Пинце. Санчес. Санчес техничный в ближний. Нет, в дальний пробил, но удар не сильный получился. И Жулио Сезар видел. Куда полетит мяч. Технично сыграно. Сбросил мяч назад Инлер. И Ханданович сильным ударом отправляет мяч вперед. Набирает обороты сезон. Вслед за стартом в национальных чемпионатах стартует и Лига чемпионов. Уже в ближайший вторник Интер проведет матч в Голландии против Твенте. Так что у Бенитеса календарь такой достаточно насыщенный с самого начала. Штрафной выполнят хозяева. Камбьясо. Снайдер делал передачу назад. Камбьясо вот здесь расположился технично. Обыгрывается с Этоо. Дальше заброс мяча по флангу в сторону Кристиана Кива. Но тут Санчес отошел назад. Цепкий чилиец
отвоевал мяч, и Удинезе пытается наладить выход из обороны в атаку. Неплохо, и выход 1-1. Ди Наталья, браво, Жулио Сезар. Прочитал, как все, а? Ну-ка, пробей отсюда. Нет, уже поздновато. Молодчик Жулио Сезар, ну как вот здесь разобрался Флорес, а умничка какой. И Ди Наталья, в общем, игрок с очень неплохой скоростью, несмотря на свои 33. Был быстр, но Жулио Сезар оказался быстрее. Браво, вратарь. Вот и вам Удинезе со своей контратакой. И здесь здорово встречают атаку Интера фриулийца. Это но будет 1-1 обыгрывать. Отпускает от себя мяч камерунец и вынужден Интер заново начинать атаку, но уже весь Удинезе, кроме Ди Натальи, за линией мяча. Сейчас там и Ди Наталья. Марига. Снайдер, удар высоко. И вот опасный момент, и можно выходить было здесь вперед. Прекрасная еще одна атака в исполнении Удинезе. Да команда гостей вообще поострее выглядит в атаке. Ну-ка, чем Интер ответит на встречных курсах? Пенальти и, может быть, даже удаление. Ну, у нас в Бриге разное понимание ситуации. Давайте смотреть. Карточка за симуляцию Самуэля Этуо. Ну-ка. Отсюда не видно. Ну, по крайней мере, это не симуляция, на мой взгляд. Проход Санчеса. Здесь буквально полшага не добежал до мяча. Ну-ка, вот с этого повтора. Но это не симуляция точно. Бедро в бедро так толкались. И, конечно, зацепился Самуэль Этуо за защитника команды гостей. Хорошо, можно поспорить на тему того, был там пенальти или нет. Но насчет того, что это симуляция, здесь, по-моему, Бриги погорячился. Ну что ж, очень непростой матч получается для команды Рафаэля Бенитеса.
Есть такая штука в Италии, называется мовиола. Это по-нашему замедленный повтор. Причем мовиола бывает не только на телевидении, но и в ведущих итальянских газетах. В частности, газета «Дело Спорт». Обязательно после тура выходит такая рубрика, она называется «Мовиола». Ее эксперты разбирают все спорные моменты, поэтому завтра посмотрим обязательно. Не завтра, а в понедельник. Почитаем, что будут писать эксперты по этому поводу. Эпизод, мне кажется, неоднозначный и очень любопытный для разбора. Игра продолжается 1-1. Мяч сыграно. Санчес легко, как почти обыграл Камбьясу. Это вообще удивительно. И замена. Бенитес реагирует. Кордоба будет менять Киву. Вряд ли это связано с тем, что Киву не доработан на своем фланге, позволил себе обыграть. Видимо, недомогание какое-то у румына, и поменял его Бенитес. Очевидно, замены произойдут. Кордоба центральный защитник. Но слева может... Ну, вообще-то никто не может, потому что Лусио с Самуэлем тоже защитники центральные. Разве что может направо отправить кого-нибудь поиграть. Да, и похоже, так и происходит. Кордоба занимает место правого защитника, от Занетти левого. Вот как здорово иметь подобного Занетти универсала в команде. Кроме нападающего, пожалуй, на любой позиции вратаря может сыграть Занетти из полевых игроков. Санчес. Санчес, опасно! Забивать надо! Ди Натали! Это не Ди Натали, это Флорес. Не попадает в ворота. Я вам скажу так, Удинезе ближе к победе в этом матче. По моментам не было положения вне игры. Интер смотрится пока что невнятно. Казалось бы, ну почти тот же самый состав. Особенно Бенитес ничего не стал менять, ничего не стал ломать. Но все-таки что-то свое ему, конечно, хочется привнести в игру команды. И просто, наверное, у многих возникает вопрос, куда же игра девалась, если все те же исполнители. Но роль тренера, наверное, наверное, точно не столько в том, чтобы расставить футболистов на поле, дать им какие-то там задания индивидуальные, а в настрое на игру. Может быть, Бенитесу пока не удается сказать и подобрать такие слова, которые Жозе Моуриньо подбирал для своих футболистов. Ну и, конечно, банальная истина. Команда играет так, как позволяет соперник. Отметим работу Гвидолина в этом матче и Удинезе. Я не знаю, не видел игру Удинезе против Дженуа. То ли Дженуа так была хороша, то ли Удинезе так плохо. Удивительно, что на своем поле эта команда проиграла. Ну, может быть, не настроилась должным образом на игру. Ну, а Рафа в своем репертуаре все время что-то сочиняет и помечает в своем блокноте по ходу матча. Я думаю, что для него это настоящее испытание. Давненько он не работал тренером, потому что в Ливерпуле в течение всех этих лет в основном занимался тем, чем спортивный директор занимается. То есть покупкой, продажей игроков. А здесь исключительно тренерство в чистом виде. Бриги предлагает футболистам не толкаться. Подача Снайдера в вратарскую. Справились. Снайдер. Мяч в игре, нет положения вне игры. Занетти. Вновь Снайдер входит в штрафную, стоял на ногах, разворачивается, пробить в дальний. Ах, пас-то какой классный сделал
Снайдер и не использует момент кенийц Мариго. Разобрался здорово Снайдер в этой ситуации. А вот удар плохой. И замена у Динеза. Анджело под 45-м номером выходит на поле. Вместо Паскуаля. Задвигался Интер. Надо прибавлять в атаке. Время идет, но еще по минутам играть много. Но Удинезе с удовольствием перехватывает мяч и переходит к контратакующим действиям. Пас налево. Вне игры. Долго, очень долго. Биабиани. Уронили его на газон. Биабиани активно начал, но пропал. В минуте на 20-й. Полчаса играть. Интер уже успел вернуться в оборону. Без нарушения правил отобрали мяч. И помчался вперед Самуэль Этуо. Бенитес встал. Милито направо. Где справа партнер? Вот он. Входит в штрафную и надо бить. Ну, как-то слабо покатил мяч Милито Весли Снайдеру. Сигнализируют арбитру игроки Интер, что было нарушение правил. Вновь Бриги никак на это не реагирует. Оживились трибуны, оживился Гвидолин. Машет боковому судье, что надо остановить игру. И футболист его команды бежит на поле. Это, по-моему, Инлер. Ну, может быть, мяч и попал в руку. Ну, совершенно случайно, мне кажется, Домица. Да, попал, конечно, мяч в руку, но здесь можно с арбитром согласиться. Это неумышленная игра. Это гости из Удина, видимо, скандируют оскорбления в адрес Интера, и поэтому свист на Сан-Сиро. Группа смельчаков планирует раствориться в миланской ночи после матча. Горан Пандев, очевидно, вместо Биабиани. Да, это конкуренты за место в основном составе. Ну что ж, начал Биабиани за здравие. Но в целом не очень он смотрелся. Посмотрим, что нам покажет Горан Пандев. В прошлом году
когда вроде бы неплохо играл Балотелли. А вот Карради давненько не видели мы этого футболиста. Некогда довольно ярко игравшего в составе Лацио. Карради, ну что ж, в нападении Удинезе оставляет ударную силу в лице центрального нападающего. И со свежими силами вышел Карради вместо Флора Флореса. Это значит, что Гвидалин все-таки тешит надежду не просто ничьей ограничиться на этом выезде. Можно играть. Заброс мяча налево. И опять в офсайд чуть-чуть залезает Антонио Ди Натали. Ему был адресован этот пас. Недоволен стадион, потому что продолжал лежать в течение всего этого времени на газоне игрок Удинезе. Санчес. Офсайд действительно был небольшой. А счет 1-1, поэтому такая довольно-таки нервная обстановка на поле и на трибунах. Опасно сыграл Дзанетти. Бриги, неважно, сегодня работает, как мне кажется, некоторые моменты не до конца понятно, чем руководствуется арбитр, трактуя те или иные эпизоды. Кураж, не правда ли, поймала команда гостей? Санчес. Карради хорошо поставил корпус, но, похоже, он в офсайде был в момент передачи. Снайдер. Хороший пас в свободную зону. Кордоба. Конечно, сказывается отсутствие Майкона. Вот именно в атакующих действиях Интера, потому что, конечно, Майкона надо рассматривать далеко не только как защитника. Снайдер, прострельная передача, удар! Ну, это вот как раз к вопросу о Майконе. Все хлопают друг друга по рукам. Пенальти. Наконец, судья внял апелляциям со стороны игроков Интера. Да, действительно обжегся и сразу же дернул руку за спину защитника Удинезе. Ошибся, конечно, ошибся. И Интер получает шанс выйти вперед. Это бедняга Анджелли, вышедший на замену, так неудачно вышел и вошел в игру. Самуэль Этоо должен забить первый гол Интера в новом сезоне серии А с пенальти. С игры уже забивал Лусио, а вот с пенальти. Ну-ка. Угадал Ханданович. И прямо в ногу Этоо вложил мяч. Какая досада. Но здесь действительно можно сетовать только на невезение. Что ж, с пенальти Этоо не забил. Забил с игры. Но от этого суть дела не меняется. Счет 2-1 в пользу Интера. Не повезло Хандановичу. И тут самое главное, не предъявишь претензий защитникам, потому что на 7 метров ближе находился Этоо. И, конечно, поспел к мячу первым. Тем более, что там успевать было некуда. Мяч прикатился прямо на стопу Самуэля Этоо. Ну, вообще, на повторе видно, что мяч-то был не такой простой. Это очень технично под него подстроился.
Ну и можно понять расстройство вратаря. Но это еще не все. Я думаю, Удинезе продолжит атаковать. Смотрим. Ну, все говорят стереотипно, что чемпионат Италии не зрелищный. Ну, что ж тут не зрелищно? Вот приехала команда, которая в прошлом году висела на грани вылета в течение всего сезона. Вот она приехала играть против пятикратного подряд чемпиона. И смотрите, сколько разумных атакующих действий в исполнении этой команды. Удинезе, я имею в виду. Да, бегают, конечно, не с такой дикой скоростью, как в Англии. Тут ничего не скажешь. Но футбол все-таки надо не бегать, а играть в первую очередь. Опять апелляция к арбитру. Сейчас, я думаю, что Бриги съедят. Это Ди Натали получает желтую карточку. Я думаю, что для Мувиолы материала набралось уже на целую программу. Ну, так разобраться невозможно. Дайте к нам крупный план. Я уверен, что мы тоже заведем такую программу себе рано или поздно. Просто нужно для этого необходимое оборудование, которое, насколько я знаю, наша техническая дирекция в ближайшее время планирует приобрести. Ну-ка. Ну нет, какой же ты споткнулся сам. А соперника, который на ровном месте упал, поскользнулся. Так что Ди Натали зря так нервничал. Семидесятая минута заканчивается. Еще есть время у Интера для того, чтобы развить успех. У Удинезе для того, чтобы побороться за ничью. Снайдер. Почти получилось. Занетти. Пандев. Снайдер. Хорошая стенка. Причем на третьего это была стенка. Но Ханданович был на мяче первым. И ответ Удинезе. Вот здесь в центральной зоне есть пространство. Инлер получил в поддых. Штрафной пробьет Удинезе. Лезет и почти долез. И заработал таки штрафной Асамо. Штрафной долго готовится Антонио Ди Натали к этому стандарту. И почти обыграл стенку Антонио Ди Натали. И досталось, похоже, это Лусио. В глаз, что ли, мяч попал? Да, или в висок. Конечно, это не кирпич.
но все равно не очень приятно. Помощь будет оказана бразильцу, автору первого мяча Интера в нынешнем сезоне в чемпионате Италии. После чего Удинезе благодаря Флору Флоресу счет сравнял. И лишь после добивания мяча, остановленного после удара с 11-метровой отметки Самуэлем Этуо, остановленный мяч Хандановичем влетел в ворота Удинезе, и 2-1 Интер пока что выигрывает. Но я говорю пока что, потому что еще не все ясно в этом матче. Ханданович плохо вел мяч в игру, но там в положении игры был Милитов, правда, в пассивном. Но мяч до первой линии атаки Интер все равно не дошел. Не сдается Удинезе. Время еще есть, 15 с лишним минут. На время владения мячом можно, я думаю, уже внимания не обращать. С этим все понятно показателем. Кордоба. Самуэль. Камбьясо Этуо. Прессингуют фриулийцы. И сейчас рикошетом мяч уходит за боковую. Не торопится Интер. Кордоба, Камбьясо. После того, как Милан сделал приобретение, купив молодого Робиньо и, в общем-то, далеко еще не ветеранского возраста Ибрагимовича, в Италии сразу же заговорили о том, что вот, а как же Интер на фоне Милана провел совсем никакую селекцию, что вообще команда старовата. Раньше все по поводу Милана подшучивали и подтрунивали над тем, что средний возраст команды, там коллектив кому за 40, ну или в лучшем случае за 30. Но до такой степени все это развернулось, что Массимо Моратти вынужден был выступать с комментариями по этому поводу, сказав о том, что на сей раз он решил не клуб решил не тратить деньги, как сформулировал Массимо Моратти, для того, чтобы купить, ради того, чтобы купить. Если, как сказал Массимо Моратти, мы увидим, и Рафаэль Бенитес увидит, что какие-то позиции нуждаются в усилении, в январе мы готовы выйти на трансферный рынок. Более того, Моратти подчеркнул, если бы мы видели, что какие-то позиции нуждаются в усилении, то непременно мы бы эти позиции укрепили. Это говорит о том, что, конечно, Интер команда сбалансированная и действительно, не приходит в голову, кого можно было бы пригласить в команду и какая позиция нуждается в усилении. Когда здоров Майкон, когда здоровы все. Не знаю, на мой взгляд, единственное, в чем можно было бы искать теоретически усиление, это позиция левого инсайда. Поскольку Кристиан Киву хороший защитник, но впереди от него пользы не очень много. Сантон, наоборот, хорош впереди, не очень хорош сзади. Но, учитывая масштабы Интера, по европейским меркам Сантон хороший, талантливый защитник, но не более того. Игрок мирового класса, конечно, бы Интеру на левом фланге не помешал. Но таких в природе не то чтобы очень много. Я считаю, что отлично бы проявил себя в чемпионате Италии Жирков.
Это его чемпионат мог бы быть. Ну, это так. В качестве предположения. А просто на самом деле игроков-то экстра-класса не так много в мире. Здесь контролировали ситуацию защитники Интера. Ну, даже если вспомнить там финал чемпионата мира Испания-Голландия, ну, что прямо уж такие выдающиеся игроки слева на этой позиции играют в двух командах, которые вышли в финал чемпионата мира. Хорошие, конечно, игроки. И Капдевиль, и Ван Бронхорст, но это все-таки не мировой класс. Поэтому таких, как Майкон, найти не так сложно. А это Жюлио Сезар здорово играет на перехвате. Найти не так легко. Их просто раз-два и обчелся. Поэтому, в общем, с Киву и с Антоном Интер, по крайней мере, укомплектован. В линии обороны. А это Милито бьет в дальний угол, не попадает. Вот, так что вовсе не от бедности Интер был так скуп в летнее трансферное окно. Действительно, кого-то купить, это значит посадить на лавку одного из тех, кто вот сейчас, например, находится на поле. Ну, хорошо, соглашусь с вами. Может быть, на место Пандева Биабиани можно было бы поискать кого-то более выдающегося. Ну, кстати, Робин, я думаю, бы отлично бы смотрелся вместе со Снайдером, как раз там на правом фланге. Ну, так, в качестве варианта, например. В общем, нет пределов совершенства, в том числе и в подборе игроков для классной команды. Хотя, казалось бы, куда уж лучше выиграли все, что можно в прошлом сезоне. Ну и Марати, кстати, по этому поводу тоже пошутил, сказав о том, что не понимаю вообще, о чем идет речь, о каком постаревшем Интере. Мы, извините, все трофеи, которые только можно, выиграли не 10 лет назад, а всего лишь 2 месяца назад. И с этим, конечно, не поспоришь. Последняя 10-минутка матча начала свой отсчет. Рафаэль Бенитес близок к тому, чтобы с трудом, но все-таки выиграть первый домашний матч сезона. Аплодисменты Диего Милито и Бенитес. Бенитес укрепляет середину поля, он играет на результат. Салим Мунтари полузащитник, более того, оборонительного плана. Милито центральный нападающий. Вот и судите сами. По этой замене о чем думает Рафаэль Бенитес. Это, очевидно, выдвинется вперед. И схема может перестроиться на 4-4-2. Да, вот сразу же мы видим Самуэля Этуа на месте центрального нападающего. А сейчас помешал, мне кажется, то, если бы Снайдер пропустил мяч, возможно, голландец и вышел бы 1-1. Ну что ж, Милан в 22:45 по московскому времени, через час, начнет свою игру против новичка серии А Чезены. Трансляцию не пропустите. На одном из каналов НТВ+. А пока Самуэль Этуа в штангу попадает своим коронным обводящим ударом, без шансов для вратаря, который так просто в голову повернул, проводив взглядом мяч. Подустал Удинезе. В концовке, мне кажется, сказывается еще и
превосходство Интера в функциональной подготовке. Но что тоже понятно, Интер все-таки начал чуть раньше, сыграв Суперкубок и сыграв 20 даже матчей за Суперкубок у себя в стране и за Суперкубок Европы. Массимо Моратти не особо удовлетворен, мне кажется, судя по выражению его лица, тем, как его Интер играет против скромного Удинезе. Милан в прошлом туре, в первом туре провел по счету и по результату, и вообще по впечатлению более яркий матч против команды, ну, примерно такого же класса, хотя не совсем, наверное, это справедливо в отношении Леччи, потому что все-таки Удинезе гораздо лучше укомплектован. Вот еще, кстати, продолжение разговора о селекции Удинезе. Очень любопытный выйдет на поле футболист сейчас в составе Удинезе, но это будет уже после углового. Вот, так что за Миланом, конечно, интересно будет последить. И хорошо, что в этом чемпионате не в первом, втором турах играют друг с другом Милан и Интер. Все-таки команды берут форму. Да, но еще в качестве, может быть, какого-то, не то чтобы оправдания, а понимания того, что сегодня Интеру было сложно провести яркий матч. И Бенитес об этом говорил перед игрой. Все-таки вся команда, он тренировал сам себя последние 10 дней, потому что вся команда разъехалась по своим национальным сборным. Просто в буквальном смысле слова на базе работала только молодежь. 22-летний Квадрадо из Колумбии вышел на поле в составе Удинезе. Вот еще плод работы селекционной службы Удинезе. Второй год. Выступает за клуб из Италии, игрок национальной сборной Колумбии. Играл в эту пятницу против сборной Мексики. Более того, 4 сентября забил гол в ворота Венесуэлы, этот защитник. И не попадает в состав середняка чемпионата Италии. Пока что не попадает в основной состав. Давайте обратим внимание на этого вовсе не квадратного Квадрато. Очень элегантный молодой человек. Я по прошлому году его не помню, но он и почти не играл. Восемьдесят шестая минута матча заканчивается. 2-1 Интер впереди. Движется к своей первой победе в чемпионате. Направо напрашивалась передача, но уже слишком далеко сместился от правого фланга в центр Марига. Забавно сейчас в составе Интера в центре поля играют два игрока из Центральной Африки. Кенийец и ганец. Скорее это больше подошло бы какому-нибудь клубу из Бельгии или Германии. Куда конец. Ну, не знаю, пока Марига не производит какого-то сногсшибательного впечатления. Наверняка, как многие африканцы, обладает хорошей физической от природы силой, выносливостью. Но как футболист пока ничем особенным, не знаю, как вам, мне он по футбольному не запомнился. Очевидно, когда выздоровеет Станкович, играть будет скорее всего серб. Но есть различные варианты. Есть еще Дзанетти, конечно, который может и будет играть в середине поля. С Камбьясо тогда
Станковичу не найдется места на поле. В общем, вариантов довольно много у Рафаэля Бенитеса. Следующий матч с Твенте, потом выезд с Палермо на Сицилию. Потом дома Бари. И вот потом 25 сентября 5-й тур Рома. Но проведение этого матча под вопросом, как я уже вам говорил, в связи с угрозой забастовки со стороны профсоюза итальянских футболистов. Против Каради нарушены правила. Я в атаке Удинезе не ждал этот пас Каради в ту сторону, куда покатился мяч. Квадрадо попал по лицу Самуэлю Этуо. И получает желтую карточку за, видимо, слишком опасную игру. Что ж, все идет к тому, что Удинезе окажется в самом низу турнирной таблицы. И это очень неудачное начало для Гвидолина и его команды. Я не заметил того, чтобы Удинезе был в каком-то разобранном состоянии. Для того, чтобы иметь 0 очков после 2 стартовых матчей. Удинезе в 3-м туре сыграет дома с Ювентусом. Так что очень непросто будет и в том матче набирать очки, хотя пока непонятно, что из себя представляет Ювентус. Удар мимо ворот, последняя минута матча. Но в любом случае это 3 очка. Хотя у критиков Интера и обозревателей, болельщиков, кто не является поклонником Рафаэля Бенитеса, появится лишний повод для сарказма. На тоненько Интер выигрывает, заканчивается 90-я минута. Убедительно эту победу назвать никак нельзя. При всех оправданиях, которые можно найти и озвучить. В общем, с большим трудом Рафаэль Бенитес одерживает, ну, еще пока мы это не утверждаем, а предполагаем, может одержать свою первую победу в чемпионате. Еще добавлено, судя по свисту на трибунах, довольно много времени. Стало быть, минута 3 отделяет. 6 минут! Вот это да! Ну, 6 это много. И смотрите, атака какая! Каради, ну что ж за корягу такую сделал. Передачу неудобную в сторону Ди Натали. Тем более Ди Натали уже рывками наелся и на 91-й минуте бежать не смог. Ну что ж, будет бросать мяч Удинезе в самую штрафную площадь. Каради умеет играть головой. Ну что ж, шанс есть. Шанс есть. 92-я минута, угловой. Будет подавать Удинезе. Вся команда, наверное, пойдет вперед. Уж пусть не обижаются на меня болельщики Интера, но я думаю, что ничья была бы более справедливым итогом. В целом на победу Интер не очень наиграл сегодня. Подача! Справляется Интер. Свистит Бриги и дает фол в атаке. Ну, 4 минуты еще есть. Рукой сыграл Каради.
Домице нарушил правила. Еще дальше Интер отодвинул игру от своих ворот. Да, по поводу Пандева с Биабиани, конечно, тут есть над чем подумать в преддверии уже зимнего трансферного окна. Эту позицию, в принципе, можно было бы укрепить, потому что Пандев в игру пока что совсем не попал. Ну, известно, что Пандев долго набирает формы, дольше других, сезон только начался и так далее. Все понятно. И плюс-то это фланг Майкона, поэтому туда еще одну звезду, в общем-то, тоже не имеет особого смысла ставить, чтобы не перекрывать кислород и не отбирать пространство у Майкона. А у Удинезе еще есть одна доставка мяча. Инлер на фланг. Асамуа неплохо навесил. Жулио Сезар кулаками и нападение на вратаря. Вновь Каради. Заваливался и размахивал руками. Именно поэтому вот здесь за то, что локоть выставил, штрафует его судья. Ну что, 1,5 минуты отделяют Бенитеса от вот такой непростой победы в первом домашнем матче чемпионата Италии. Но еще мяч остается пока что у Удинезе. Попытка заработать штрафной, попытка удачная. Камбьясо нарушил правила. И можно навесить в сторону Карради. Ну что ж, обе команды там где-то собрались. Ханданович нет у себя. Нет, не у себя, он там, вон в зеленой майке. Вот такой второй тур чемпионата Италии. Удинезе Интер 2-1. 96-я минута идет. Смотрим. Подача. Ох, как неудачно-то выполнено. Очень высоко. Антонио Ди Натали задрал этот мяч, и все ясно. Ну что ж, вполне увлекательный получился матч. А следующая у нас трансляция Чезена Милан. В 22:40 на канале онлайн. Смотрите, и у нас дебютирует коллега Нобеля Рустамян, с чем я его и поздравляю. Его будет первая трансляция, так что поддержите Нобеля. А у Удинезе уже времени на атаку почти что нет. Отбивается Интер, прерывает очень, кстати, грамотно эту передачу Самуэль. Последняя атака в матче. Ее исполнит Интер, но Самуэль и тот до мяча не добежит. Можно заканчивать. Ну что ж, пока Интер сыроват. Хотя более сыгранную команду сложно себе представить. Абсолютно состав не изменился, но вкатывается в сезон Интер. И, конечно, пока игра далека от совершенства. Но времени на раскачку нет. Уже во вторник игра с Твенте в Лиге Чемпионов. На этом матче мы с вами встретимся. А тут мы аж почти 97 минут футбола посмотрели. Я думаю, что для начала вполне достаточно. Поздравляю и я вас от себя с началом нового сезона. В серии А итальянского футбола на наш канал будет в нынешнем сезоне и в следующем много. Так что смотрите серию А. И увидимся на матчах итальянского чемпионата, в наших следующих трансляциях. В этой встрече Интер одерживает свою первую победу в сезоне, набирает 4 очка и на данный момент выходит в лидеры. Но это, напомню, был первый матч второго тура итальянской серии А. Все об этой встрече. Для вас работал Георгий Черданцев. До свидания.